Гладилка олейник для гипса. 280 лезвие. Олейник производитель. Лезвие из закаленной нержавейки. Очень качественное, прочное крепление ручки к лезвию. Ручка однокомпонентная, но ощущается как такая прорезиненная. То есть не скользит в руке. Это не дешманский пластик китайский. Это очень приятная такая софт-тач резина. Это недорогая гладилка. Заказать можно, перейдя по ссылке в описании канала. Сафонов, в кассу оплати, попробуй. Ставьте класс.